Ну что ж, доброе утро, дорогие друзья. Давайте проверим звук и картинку. Если вам видно и слышно, поставьте, пожалуйста, плюсики. Замечательно. Хорошо слышно или сделать еще громче? Давайте сразу все отладим. Все отлично. Ну хорошо, так, ставим на запись. Вот, хотя я уверена, что Лариса рассказывала, в общем-то, уже, наверное, начала записывать. Вот она нас всегда выручает, и пока АСМы только пытаются конвертировать запись, Лариса уже выкладывает ее в чаты. Поэтому я надеюсь, что в этот раз вот Лариса тоже, в общем-то, записывает. На всякий случай, мне так спокойнее, знаю, что кто-то еще подстрахует в этом вопросе. Ну что ж, вы видели замечательный видеоролик, я показала его дважды. Вот, это видеоролик о том, как проходила молодежная менеджерская конференция в прошлом году в Египте. Совсем скоро многих из вас ожидает менеджерская конференция в Сочи. Поставьте плюсики, пожалуйста, те, кто едет в Сочи, готовится, предвкушает. И мы очень просим вас также много снимать, фотографировать, для того, чтобы потом делиться эмоциями, впечатлениями в соцсетях, в наших чатах, для того, чтобы с каждым годом участников менеджерской конференции нашего филиала становилось все больше. Это потрясающая возможность, и появилась она совсем недавно. Первая менеджерская конференция была в прошлом году, до этого путешествия для наших консультантов и лидеров начинались только с уровня «Золотой директор». То есть сейчас есть возможность путешествовать, увидеть свою страну или другие страны уже с уровня менеджер, выполнив определенные условия, приложив определенные усилия, которые, тем не менее, достаточно адекватные и не так сложны, да, как, например, стать золотым директором. Поэтому нужно пользоваться теми шансами, которые дает нам жизнь. И совсем недавно, если квалификация на конференцию в Сочи уже закончилась, и мы уже имеем результаты, то у многих, у кого не получилось или кто не успел, кто недавно пришел в компанию, уже наверняка возникал вопрос, будет ли следующая конференция, и если будет, то где она будет проходить. Совсем недавно, 24 августа, компания объявила о следующей стране, о том, что будет менеджерская конференция, и будет она проходить не где-нибудь, а в замечательной стране Болгарии. То есть следующая осень для тех, кто сейчас хорошо поработает, будет ознаменована замечательным путешествием в очень интересную страну. Ну, я не знаю, как вы, я очень обрадовалась, потому что люблю путешествовать, потому что ни разу не была в Болгарии. Вот, и первое, что я сделала, я тут же кинулась искать интересные факты. Я, в общем-то, всегда готовлюсь к путешествиям, мне интересно знать, чем живут люди в других странах, хочется выучить хотя бы несколько фраз на их языке. Вот, и я подготовила для вас документ вордовский с самыми интересными фактами, ну, то, что мне понравилось о Болгарии, и с фотографиями. Я думаю, что для того, чтобы понять «хочу, не хочу», надо узнать, что, в общем-то, может ожидать. Да? То есть одно название у кого-то с чем-то ассоциируется, как у меня, например. Да, прежде всего ассоциация, наверное, это все-таки розовое масло, потому что я помню его еще на туалетном столике у своей бабушки, которой сейчас 86 лет. Оно в Советском Союзе как бы использовалось в качестве парфюмерии и было очень востребовано, считалось дорогим таким косметическим продуктом. Поэтому, да, одна из ассоциаций – это, безусловно, розовое масло. И это действительно гордость Болгарии. Собирается вручную розовое масло, есть целые розовые долины. И масло действительно славится по всему миру, имеет очень высокое качество. Это курорт, и причем курорт такой очень разнообразный, потому что здесь есть и море, есть и горы, есть и песок, то есть на любителя. Хочешь дышать горным воздухом – дыши, хочешь купаться в море – купайся. Я, например, очень люблю песок, это антистресс-терапия, закапываться в песок – это полезно, прогревать суставы, особенно для немолодых уже людей. Вот. Ну, купаться в море, я думаю, что любят все абсолютно. Это страна с очень оригинальной кухней. Самое популярное блюдо готовится из слоеного теста с брынзой, что-то похожее на лазанью или осетинские пироги, вот, которые с сыром.
готовят его довольно часто. Вообще страна мясоедов, что меня тоже порадовало, потому что очень много всяких колбасок, сосисок, жареного мяса продается. Страна считается одной из самых экологически чистых, в лесах сохранены там, волки, шакалы и даже медведи. Страна гостеприимная, очень они хорошо относятся к туристам и к русским туристам в том числе. Такое поколение постарше, русскоговорящие, многие говорят на русском, молодежь очень хорошо говорит по-английски, поэтому, в общем-то, у вас есть возможность, ну, если вы не владеете иностранными языками, найти тех, кто может пообщаться с вами на, ну, может, не очень хорошем, но русском языке, и, в общем-то, для меня это всегда шанс попрактиковать английский, потому что у многих россиян основная проблема – это язык, который как бы никак не востребован, мы не практикуем его чаще всего, да, то есть у нас не заведено использовать английский как бы в обычной жизни, поэтому это возможность попрактиковаться, пообщаться на иностранном языке. Очень любят детей болгары, и детям позволяется абсолютно все. Есть очень интересные традиции, например, кивок означает отрицание, по-болгарски, а наше отрицание означает согласие. Тут, видите, надо очень осторожно быть с мимикой, чтобы вас правильно поняли. И что мне еще понравилось, болгары не любят отказывать, категорически особенно. Поэтому если вы спросите, например, как куда-либо пройти, и болгарин не знает, он не скажет об этом прямо, а может вас неверно проконсультировать. Обижаться на это не стоит, потому что люди не любят отказывать, не любят говорить, признаваться, что они чего-то не знают. Вот. Такие очень интересные, оригинальные люди. Файлик этот я выложу в чаты, и вы сможете, в общем-то, ну, пополнить копилку своих знаний о Болгарии, потому что мне кажется, что важно со всех сторон понять, для чего вам нужно сейчас прикладывать усилия, чего вы ожидаете от этой поездки. Хотите ли вы в Болгарию? Ну, давайте проверим прямо сейчас, кто из присутствующих на вебинаре, ничего себе, 132 человек, отлично, кто хочет в Болгарию. Вот, я хочу, как бы не буду отвлекаться на плюсик, да, вот Татьяна тоже хочет. Угу, замечательно. Я думаю, что хотим не только мы с вами, хотят очень многие люди, которые не знают, что в компании Oriflame есть возможность поехать в Болгарию, причем абсолютно бесплатно. Что сделала я еще, помимо того, что узнала дополнительно о Болгарии, как бы я попросила свою коллегу, которая работает туристическом агентстве, чтобы она мне сообщила, сколько примерно стоит путевка в Болгарию, ну где-то 3 дня, 4 ночи, что это примерно будет стоить. Для того, чтобы мы могли людям говорить, что как бы такая бесплатная поездка, вот, от компании, а если ты хочешь поехать сам, то вот это вот стоило бы тебе такие деньги. И действительно, есть возможность сейчас не просто поехать самому, да, как бы как туристу, есть возможность поехать командой. Это всегда здорово, потому что это незабываемая уже дорога, да, в место назначения и, конечно же, незабываемые мероприятия, незабываемый кураж, азарт, энергия, мотивация, которую все привозят из этого путешествия. И по отзывам моих коллег, которые были на прошлой конференции в Египте, по накалу страстей и эмоций эта конференция была значительно сильнее, чем даже золотые конференции. То есть люди, которые приезжают на менеджерские конференции, иногда даже не то, что не видели там за границей, иногда они даже не бывали в Москве, или не летали на самолетах, или вообще никуда не выезжали из родного города. Таких людей достаточно много. И тут для них открывается и новый город, и новый уровень жизни, и новые люди, новые знакомства. И они слышат о том, что можно преуспевать, что можно больше зарабатывать, что можно жить по-другому, позволить себе по-другому одеваться, по-другому выглядеть, по-другому обучать своих детей и так далее. И вот эти эмоции, да, как бы этих людей, которые еще многого в жизни не видели и не попробовали, они значительно сильнее, да, то есть заряд энергии, который получаешь от таких путешествий, он очень высок. Поэтому нужно стараться, чтобы ваши менеджеры, ваши ключевые консультанты обязательно принимали участие в таких квалификациях, выезжали, видели размах и масштаб компании, и это давало им силы и энергию закрывать следующее звание, как минимум золотого директора, для того, чтобы продолжать путешествовать с компанией. Что же нужно, да, как бы выполнить для того, чтобы поехать в эту замечательную страну, да, в этот райский уголок с очень интересной
такой самобытной архитектурой, приятным уху языком и такой красивой природой. Давайте же посмотрим и разберемся. Сначала я вам озвучу те правила, которые вы уже, возможно, видели. Потом у нас будет блок «Вопросы и ответы». То есть мы уже суммировали некоторые вопросы, которые наиболее часто нам поступают, и вы услышите, увидите как бы на экране, и я скажу вам ответ на эти вопросы. Если же ваш вопрос, вы его запишите, если он у вас возник или возникает в процессе презентации. Если ваш вопрос без ответа оставлен, у нас будет с вами время вопросов и ответов, когда я отвечу на все, что вас волнует. Если же я буду какой-то информацией, возможно, не владеть, потому что есть нюансы, я обязательно ваши вопросы себе запишу и адресую коллегам из Москвы, вот, которые у нас разрабатывают эти правила и которые как бы являются для нас истиной в последней инстанции. Договорились? Всем слышно и видно? Мы обсуждаем условия, которые необходимо выполнить. Прежде всего, претендовать на поездку могут абсолютно все консультанты от 0% до старшего менеджера, да, если брать условия для менеджеров. То есть даже те, кто пришел новичком в этом каталоге, или тем, кто даже еще не консультант и придет к нам по 14 каталог включительно, могут принять участие в этой квалификации. Да. То есть первое, что вы себе должны уже пометить, по 14 каталог включительно все новички могут принимать участие. Почему по 14 каталог? Потому что для новичка существует какое условие, что его квалификация начинается со следующего каталога. Да? Поэтому каталог номер 14, начало квалификации в 15 каталоге, и как раз для выполнения условий остается 4 каталога. Что нужно сделать? Закрыть новое звание по сравнению с самым высоким достижением в истории. Откуда мы узнаем свое самое высокое достижение в истории? Ну, я думаю, что, во-первых, вы знаете о том, каких высот вы достигали в компании, помните об этом, но даже если вдруг вы подзабыли, всегда можно самый высокий свой уровень посмотреть в информационном листе. Там есть колонка с текущим вашим уровнем по результатам каталога или на данный момент, смотря какой информационный лист вы запрашиваете, по закрытому каталогу или по текущему. Следующая колонка – это максимальное звание, которое у вас было. Безусловно, вы можете задать вопрос вашему АСМу, вашему спонсору. То есть, если у вас есть вопросы, мы будем рады и счастливы на них ответить, потому что ваши вопросы будут означать вашу заинтересованность в этой квалификации. Закрой новый уровень по сравнению со своим самым высоким достижением в истории. Второй момент, на который вы должны обратить внимание, что самый высокий уровень берется не по 11 каталогу, да, то есть не срез, да, как бы 11 каталога. История. В истории с момента регистрации. Так, вот, как бы первый вопрос, пожалуйста, приберегите его да попозже чуть-чуть, да, для того, чтобы я не отвлекалась на чтение чата. Повторить свое достижение, то есть новый уровень по сравнению со своим самым высоким достижением в истории. Повторить этот уровень нужно будет от 3 до 5 каталогов, в зависимости от того, с чего вы стартуете. То есть каталоги, которые нужно повторять, да, как бы новый уровень, можно делать это не подряд. Вот. Очень важно. И самый важный момент здесь, что в каталоге номер 1 2017 года у вас этот самый новый уровень должен быть обязательно подтвержден. То есть первый каталог, когда вы планируете, когда вы будете показывать этот новый результат, первый каталог у вас должен быть априори, то есть обязательно. Есть план по ежекаталожному квалифицированному рекрутированию по персональной группе. И есть план суммарный за весь период квалификации. Сколько каталогов у нас будет длиться квалификация? С 12 по 1, 7 каталогов, да? 12, 13, 14, 15, 16, 17 и 1. 7 каталогов. Сразу вам скажу, что если вы будете выполнять по каталожной только вот минимальный план, вы не выйдете на суммарное количество рекрутов. Вот, поэтому очень важно, чтобы вы с самого начала знали, что либо вам нужно будет какие-то каталоги, там чуть меньше, какие-то больше сделать, либо, как, в общем-то, я рекомендую делать, взять суммарное рекомендованное количество и разделить на 7 каталогов, чтобы вы знали, свой минимальный план будет выше, но вы будете ровненько вот как бы идти и знать, что вы, в общем-то, укладываетесь в сроки и выйдете на суммарный результат по квалифицированному рекрутированию. И обязательное условие размещать личные 150 баллов. Но это тоже должно быть очень понятно, потому что если вы менеджер, то вы получаете от компании зарплату. Получить зарплату можно у нас только при условии выполнения
личного заказа в каталог на 150 баллов бонуса. Тогда вам начисляется объемная скидка, то бишь ваша зарплата. Поэтому, ну, это правило на всякий случай прописали, как бы для новичков, может быть, которые еще как бы не имеют, да, определенных ритуалов в нашей компании, да, не знают то, что должно быть в обязательном порядке. Здесь вот на всякий случай об этом сказано. Так. Вот табличка, которую я вам рекомендую распечатать и повесить на свое рабочее место для того, чтобы вы могли грамотно, правильно консультировать своих новичков или менеджеров, которые хотят поучаствовать в этой квалификации. Смотрим, если максимальный уровень, самое высокое достижение в истории консультанта до 11 каталога 2016 года включительно, от 0 до 6%, то ему нужно для того, чтобы квалифицироваться на Болгарию, выйти на 15% 4 раза. 4 любых каталога с 12 по 1, но в первом каталоге этот уровень должен быть обязательно. В каждом каталоге ему нужно делать не меньше 3 квалифицированных рекрутов, но суммарно у него должно получиться 40 человек. Берем калькулятор. 40 человек делим на 7 каталогов. Получаем 5 из 7. Ну, по 6 квалифицированных рекрутов и не ошибетесь, да, потому что ну, вот делать так впритычок тоже вам не рекомендую, потому что мало ли возврат, да, вот, чтобы у вас было спокойно на душе. Вот, в общем-то, лучше сделать с небольшим запасиком, чтобы вы не переживали, что у вас, в общем-то, каждый человек, не дай бог кто-то, да, слетел, как бы вы теряете вот такую потрясающую вещь, как квалификация на поездку в Болгарию. Если ваш уровень максимальный был 9%, план, который стоит перед вами, выйти на уровень 18%, 4 каталога. То есть и для предыдущего уровня, и для 9%-ника крайним является 15 каталог. Да? То есть если 4 раза выйти, 15, 16, 17 и 1. Не позднее 15 каталога нужно выйти на уровень 18%. Но лучше не оставлять все на потом и прирастать каждый каталог. Если вы сейчас 9%-ник, распланируйте, или как бы, если вы лидер 9%-ника, помогите ему распланировать его прирост каждый каталог для того, чтобы он очень постепенно, плавно, без каких-то да, там, дополнительных набивок, которые очень демотивируют, когда приходится выкупать большое количество продукции, как бы, вот, чтобы это действительно получилось очень гармонично, да, без серьезного напряжения, не скачками, а постепенно. 4 каталога нужно продержать уровень 18%, причем это могут быть любые каталоги, вы можете уже вдохновившись сделать это в этом каталоге, мы будем только рады вашему успеху. Но важно, чтобы в первом каталоге вы этот уровень подтвердили обязательно. И здесь, наверное, тоже есть определенный нюанс, потому что 16-17 у нас каталоги, когда все получается само и даже больше, вот, чем планируется, потому что очень многие любят подарки к праздникам приобретать именно в компании Oriflame. У нас очень много интересного, но первый каталог, мы все знаем, что страна впадает в 10-дневный запой, зажор, как бы сон, коматоз и прочее. Поэтому очень важно подготовиться к этому каталогу, продумать потом, какие активности будут. То есть, ну, как бы подстраховать. Но мы непременно будем помогать вам и снабжать вас всевозможными сценариями, как бы намекать на те моменты, которые вам нужно будет заранее, да, усилить. Ну вот первый каталог, он обязательно должен показать ваш максимальный вот этот уровень, план, который стоит перед вами. То есть в него ни в коем случае нельзя упасть, потому что это будет вот буквально в шаге от победы, от квалификации. Для 9%-ника минимальное количество квалифицированных рекрутов 4 человека, суммарно 55. Берем калькулятор, 55 делим на 7 каталогов, получаем 7,8, ну, то есть 8 человек, да, как бы квалифицированные, как бы минимальный квалифицированный уровень, который вам поможет суммарно за 7 каталогов выйти на число 55. Почему как бы они не совпадают? Ну вот минимальный, да, это вот ниже которого нельзя показать. Бывают, безусловно, те же вот 15, 16, 17 каталоги, они однозначно будут сильнее и в плане рекрутирования, и в плане продаж. Поэтому ну, вы можете понадеяться на это, а можете разделить все ровненько, поставить перед собой вот такое вот жесткое планирование и стараться каждый круг. Это даже если у вас получится в те каталоги еще больше, это только классно и здорово, потому что это увеличит ваш товарооборот, ваши продажи и даст вам большую заработную плату.
И видите, колонка 150 личных баллов, она у всех. Я думаю, что ее не стоит дополнительно как-то комментировать. Если ваш максимальный уровень был 12%, да, по 11 каталогу 2016 года включительно, то ваша задача – это старший менеджер. То есть, возможно, скорее всего, вы поедете уже на конференцию как новый директор, и это будет тоже классно. 3 каталога вам нужно будет показывать этот результат, и каталог номер 1 должен быть среди них обязательно. Минимальный уровень рекрутирования в каталог для вас квалифицированного – это не менее 5 человек, не менее 5 квалифицированных рекрутов по группе. Суммарно 70. 70 делим на 7, 10 человек. Вот 10 человек вам, в общем-то, если вы хотите постепенно выйти на цифру 70. Если вы максимально были 15% в компании, вы тоже должны стать старшим менеджером и также должны продержать этот уровень не меньше 3 каталогов. То есть они могут быть абсолютно не подряд, это может быть 12, там, 15 и 1, например, да, или 15, 16 и 1. Здесь уже по вашему желанию, да, и возможностям, и вашей работе. Конечно, здорово, если вы воспользуетесь этой акцией не только для того, чтобы съездить в Болгарию, а как дополнительную мотивацию, помощь на пути к званию директор, да, потому что важно понимать, что тем, что вы квалифицируетесь, ваша биография в компании Oriflame не заканчивается, а только начинается. Поэтому сейчас вот эта вот помощь вам для того, чтобы быстрее выйти на этот минимальный прожиточный уровень в компании Oriflame, да, то есть звание директора. 18%, если ваш максимальный результат в компании, то перед вами тоже стоит план стать старшим менеджером, но сделать это надо 5 каталогов, то есть уже очень близенько подойти к званию директор. То есть с какого каталога, какой каталог для вас крайний, чтобы войти в квалификацию? Да? Считаем в обратную сторону. 1, 17, 16, 15 и 14. То есть не позднее 14 каталога вы должны выйти на 22%. Еще раз. 14, 15, 16, 17, 1. Да, вот эти 5, это подряд 5 каталогов. Можете, если, вы в принципе уже близки, если вы и сейчас 18%, да, если вы были когда-то, да, и несколько уже подупали, или потеряли энтузиазм, азарт, или потеряли там бизнес-партнера ключевого, что-то у вас произошло, что вы сейчас сильно далеко от 18%, не забывайте, что 14 каталог для вас крайний, для того, чтобы выйти на 22%. Вот. А вышестоящий лидер такого менеджера должен понимать, что 2 таких замечательных когда-то 18%, это, в общем-то, его возможность поехать на лайнере, потому что если с 14 каталога у вас будут отделяться 2 группы, вы в 4 каталоге новый золотой директор, и за вами забронирована каюта на одном из лайнеров, и вы участвуете в золотой юбилейной конференции. Для вышестоящих лидеров это менеджерская конференция, это возможность приблизиться к еще одной своей мечте, стать участником золотой юбилейной конференции, которая пройдет на 2 континентах и в 3 странах мира. Не забывайте об этом. У всех своя мечта, своя цель, свой план, и чем выше ваш уровень, тем больше возможностей дает компания. Если вы 22%, да, кто это такой 22%, но не старший менеджер, как вы думаете? Загадка. 22, но не старший менеджер. У вас есть какие-нибудь версии по этому поводу? Такая загадка уже была в прошлый раз. И многие из вас наверняка знают ответ, что 22, но не старший менеджер – это кто? Это тот, кому повезло. И под кем есть, да, абсолютно верно. Это тот человек, у которого под ним есть работающий реальный человек, а он сам, в общем-то, сидит на мешке с деньгами, но при этом почему-то его не открывает. Да? То есть у него нет отрыва хотя бы в 1% уровень от ниже стоящего старшего менеджера. То есть у него есть замечательная перспектива стать директором, старшим директором, но он этой перспективой почему-то не пользуется. Вот ему, вдохновившись поездкой в Болгарию, надо всего лишь сделать отрыв, да, от нижестоящего. То есть какой у нас минимальный отрыв дает возможность также закрыть звание директора. Отрыв от 3000 баллов, абсолютно верно. От старшего менеджера нужно держать отрыв 3000 баллов, вот, и ты, в общем-то, становишься через 8 каталогов такого отрыва, ты становишься директором тоже. Вот. 5 каталогов, также не позднее 14 каталога нужно этот отрыв нарастить. Да. Все это очень реально. Это, наверное, самая шоколадная ситуация, да, наверное, из всех имеющихся.
Я думаю, что такие люди просто обязаны стать участниками конференции в Болгарии. Посмотрите свои отчеты, есть ли у вас такие люди. Что это дает вышестоящим лидерам? Да, это дает укрепленную ветку. Да, если директор, под ним еще директор, здорово. Это бонусы, да, возможность для получения бонусов. И спокойствие, потому что это стабильная, крепкая боевая нога, да, получается такая надежная. Видим, что все больше стоит минимальный план по квалифицированному рекрутированию, не меньше 8 человек в каталог и 115 человек суммарно. Да, то есть, да, нужно начать рекрутировать и делать это активно. И здесь какой очень важный момент, обратите внимание, что здесь нужно рекрутировать со своей персональной группой, потому что если под вами старший менеджер, то его квалифицированные рекруты в персоналку вот такой прослойки относиться не будут. То есть здесь нужно все-таки будет поработать и показать личный результат. 115 мы делим на 7 каталогов и получаем по 16,5 землекопов, ну, то есть по 17 человек, да, грубо говоря. Ну, какие-то каталоги, безусловно, меньше, не меньше 8, да, вот важно этот нюанс учесть. Ну и если вы старший менеджер, ваше максимальное звание, может быть, там поднимались, но упали, может быть, сейчас находитесь в квалификации, вам нужно 5 каталогов показать этот результат, опять же, не позднее 14 каталога, вернуть себе 22% или как бы, уже начать, да, как бы показывать эти 5 каталогов результативных. И в первом каталоге вы обязательно также должны быть на 22%. У вас тоже есть минимальный план по квалифицированному рекрутированию, не меньше 8 человек по персональной группе в каталог. И также 115 человек, то есть по 17 человек, если разделить на 7 каталогов. Это условия для менеджеров. Для новичков я вам уже сказала, да, очень важный нюанс, что если я пришла в 12 каталоге, мой квалификационный период начинается со следующего каталога. То есть в этом каталоге я могу так размяться, осмотреться, ознакомиться с продукцией, конечно же, какой-то уже результат выполнить, но квалифицированные рекруты будут не считаться со следующего каталога. Этот момент понятен? Да? Мы идем дальше. Предложение для директоров. Тоже есть возможность поехать вместе со своими менеджерами, с командой, возглавить это движение. И здесь я предлагаю вам посмотреть ролик на просторах YouTube, найти с Галиной Зотовой, это лидер из Москва-Сити. Вот очень мне понравилось ее выступление на вебинаре. Она едет в Сочи с командой из 15 человек, и это очень круто. Таня, вопрос. Новичок должен сам стать квалифицированным? В том каталоге, когда пришел, нет, не обязательно как бы ему делать 150 баллов. Его квалификация начинается со следующего каталога. Если же он пришел в 12 каталоге, да, там может быть ближе к концу, в 13 каталоге он успел, да, как бы уже 13 каталог начался, он успел в свой срок пройти первый шаг, это случилось уже в 13 каталоге, он участвует в квалификации и сам себе засчитывается как квалифицированный рекрут. Это понятно? То есть тот каталог, когда новичок приходит, ему не обязательно сразу делать 150 баллов. Если он успевает это сделать в следующем каталоге, его позволяет его квалификационный период, да, 21 день еще не истекает, тогда он и начинает квалификацию, и считается себе, и считается вышестоящим. Да, если пришел в 11, в 12 не набрал минимальное количество рекрутов, то уже не участвует. Здесь все очень жестко. То есть обязательно следите. Ну, 12 еще не закончился, да, вот, Аша? Еще можно поработать. Вы сейчас об этом знаете, что уже с 12 тем новичкам, которые пришли в 11 каталоге, нужно выполнять минимальное рекрутирование. Да, еще есть время, абсолютно верно, Татьяна. Для директоров. Здесь могу вам сразу сказать, что не для всех. Обратите внимание, что это предложение для тех, кто либо сейчас, да, как бы директор, либо был директором, подтверждал свою квалификацию за последние 2 года. То
То есть с каталога 12 2014 года по 11 каталог 2016 года хотя бы раз восстанавливал квалификацию. Не раз выходил на 22, обратите внимание, а 8 каталогов держал, да, и восстанавливал квалификацию директора. То есть для них, для тех, кто сейчас директор, для тех, кто не потерял это звание, вот для них есть предложение. Какое? Давайте разберем. Помогай менеджерам квалифицироваться на конференцию, и ты сможешь участвовать платно либо бесплатно. Если ты помогаешь от 2 до 4 менеджерам из разных веток, то ты можешь стать участником за 300 евро. Если же ты помог 5 менеджерам из разных веток, то ты путешествуешь в Болгарию бесплатно. И ты большой молодец, и наше уважение, почет и так далее тоже тебе достаются. Важно, чтобы менеджеры были из разных веток. Следующий нюанс. В этом, обратите внимание, в этот раз добавили также условия минимального квалифицированного рекрутирования и для директоров. 10 квалифицированных рекрутов в персональной группе, каждый каталог должно быть. Да, то, что рекрутируют ваши менеджеры, как бы к вам тоже поднимается. Суммарно должно получиться 70. 70 делим на 7, ну, как бы здесь, видите, тоже все, в общем-то, проще даже несколько. Вот. Но быть лидером для лидеров всегда сложнее, согласитесь. Поэтому здесь важно найти этих от 2 до 5 и более человек и помочь им отслеживать свои результаты, наладить их систему работы, систему рекрутирования и так далее. Какие еще есть дополнительные очень важные моменты? Что в первом каталоге 2017 года уровень такого директора должен быть не ниже 22. То есть, и во втором каталоге это должен быть обязательно директор. Что это за дополнительные условия, которые совсем недавно добавили, да, к этой квалификации? Это значит, что если вы в течение этих 2 лет были директором, но сейчас, последний год, уже не держите этот уровень, то у вас все равно есть шанс. То есть у тех, кто 2 года, вот за последние 2 года был директором, но сейчас уже потерял это звание. Можно, начиная с 12 каталога, держать 22%, 8 каталогов подряд, и во втором каталоге вернуть себе звание директора. И выполнив все остальные условия по количеству менеджеров, по количеству квалифицированного рекрутирования, также стать участником конференции в Болгарии. Что? Так. Так, кто решил участвовать от 0 до 6? Наталья. Если это новичок 11 каталога, то в 12 надо делать 150 баллов и минимум 3 квалифицированных рекрутов. Да, здесь все верно. Если это новичок, который пришел вот прямо сейчас, то ему нужно эти условия выполнять с 13 каталога. Понятно? По директорским условиям у вас есть вопросы? Если не новичок, то начиная с 12 уже нужно выполнять все условия. Да. Если не новичок, то вот уже все, началось. Делаем, выполняем, рекрутируем, квалифицируем, помогаем квалифицироваться. И здесь, что касается квалификации там, новичков, например, посмотрите ролик Ирины Басюк. Чем он интересен, на мой взгляд? Он интересен тем, что она дает расчеты прямо вот для новичков, даже для тех, кто еще ничего не знает о компании Oriflame, что ну, вот 150 баллов, коктейль, витамины, да, как бы, что первый заказ, ваш первый каталог будет, ваш заказ будет самый дорогой, дальше потом будет действовать объемная скидка, и премьер-клуб, и сколько это в деньгах, и сколько это в баллах. То есть пошаговая вот такая инструкция, как квалифицироваться, она исходит из принципа там 3, приглашают 3, те приглашают еще 3, каждый из них, да, вот этот принцип у них. Да, для директоров 200 баллов. Угу. Абсолютно верно.
Вот. Вы можете такой ролик снять как бы в своем исполнении, да, потому что, ну, понятное дело, если вы работаете с людьми, они должны видеть вас, слышать ваш голос. Вот. Поэтому вы можете взять просто его на вооружение, что тем, кто, вот, ну, я пришла к вам с улицы и говорю, хочу, что мне нужно делать? Мне нужно, чтобы вы пошагово мне рассказали, что нужно делать. У нас многие, к сожалению, менеджеры, лидеры не умеют рассказать пошагово, да, и представить, из чего состоят там 100 баллов или 150 баллов. Она прочитала там даже подарок, который идет по стартовой программе. Вот в этом ценность, как бы, мне это очень понравилось, что стало понятно, какие вложения мне предстоят, какое количество людей надо приглашать, да, и как бы, как быстро я добьюсь этого результата. То есть это вот такой вот планчик хороший. Рекомендую вам посмотреть. Так, по директорам все понятно. Да? К сожалению, не все когда-либо в истории бывшие директорами, а только те, кто возвращал это звание хотя бы раз за последние 2 года. Так, идем дальше. Вопросы-ответы. Смотрим внимательно. Если самое высокое звание в истории, директор, закрывал в 2007 году, за последние 2 года не подтверждал, какие условия для него? Никаких. Да, то есть такие директора, к сожалению. Тем не менее, не нужно отчаиваться. Мы с вами, во-первых, в курсе, что бывает такое понятие, как вторая волна. Вот. И, возможно, вам сейчас надо поискать менеджеров, помочь им, и вы получите свой бенефит, свое вознаграждение во вторую волну, и тогда вы сможете стать ее участником. Поэтому я думаю, что восстанавливаться в любом случае выгодно. Выгодно в плане денег, выгодно в плане звания, да, как бы. И вот сейчас компания дает инструмент, возьмите его, даже если вы сами пока что не претендуете на Болгарию, да, как бы, но можете помочь людям. Вам это в любом случае выгодно. Да, в любом случае, либо вам приходилось бы самому что-то придумывать, чтобы ваши менеджеры встрепенулись там, да, или новые появились. Поэтому воспользуйтесь этой программой также. Да, если не для себя сейчас, то для себя в будущем. Второй вопрос. Если старший менеджер учитывается для квалификации директора, то будут ли учитываться квалифицированные рекруты старшего менеджера своему директору? Да, будут, так как старший менеджер закреплен за директором. Директору учитываются все менеджерские, включая старшего менеджера, все квалифицированные рекруты по структуре. Идут ли в зачет квалификации новички, которые были зарегистрированы в 11 каталоге, а квалифицированными станут в 12? Да, идут. Но не для себя. Да, как бы обратите внимание, что они-то идут, но идут для вышестоящего. Угу. Так. Правильно ли я поняла? Так. Если директор сейчас в прошлом каталоге был на уровне 18%, его персональная группа, так, рекруты, как считаются? Если он в звании директор, да, то есть звание не потерял, то очень важно как бы понимать, что он участвует как директор, и все квалифицированные рекруты всех менеджеров как бы ему считаются. Нужно на 22%, да, как бы выходить, чтобы это звание у вас было, не потерять его, важно в первом каталоге быть на 22%, ну, как бы как минимум старшим менеджером, и во втором каталоге нужно быть директором. Поднимаются ему, если он в звании, все квалифицированные рекруты. Вот, смотрите, правильно ли я поняла, что директора, не подтвердившие 22% в 11 каталоге, не могут квалифицироваться в Болгарию? Неверно. Да? Квалификация для директоров, которые за последние 2 года минимум раз подтвердили звание. Про 11 каталог ничего не было сказано. В 11 вы можете быть кем угодно, но если ваше звание не потеряно, или если вы за последние 2 года возвращали себе директора хотя бы раз, то вы в этой программе участвуете как директор. Следующий вопрос. Новичок, ставший квалифицированным рекрутом, сам себе как засчитывается? Если каталог регистрации новичка совпадает с каталогом его квалификации, то не засчитывается. Если каталог регистрации новичка не совпадает, то есть в следующем каталоге, то его квалификация засчитывается и вышестоящему, и ему самому. То есть важно понимать, что новичок стартует в программе со следующего после регистрации каталога. Если новичок начал работу по квалификации с каталога своей регистрации, и начал сразу рекрутировать, будут ли засчитаны ему квалифицированные рекруты. Как бы только со следующего каталога они будут засчитаны. То есть те, кто будет у него квалифицирован в следующем, только те и будут засчитаны.
То есть имеет смысл первый каталог дать человеку освоиться, да, как бы собрать ресурс, освоить новые методы. Пусть квалифицирует, но нужно понимать, что засчитываться ему будут только те, кто квалифицируется в следующем каталоге. Так, следующие вопросы. По опыту квалификации в Сочи, если у директора выходила новая группа в определенный каталог, то квалифицированные рекруты тогда минусовали. Уточните, учитываются ли директору квалифицированные рекруты старшего менеджера. Директору учитываются все. Менеджеру, обратите внимание, вот растут два менеджера. Да, у одного в планах выйти на 22, и у другого, да, в планах выйти на 22. Ну, например, это будут у нас 12% и 15%. Вот в тот момент, когда нижестоящий выходит на 22%, становится старшим менеджером, его квалифицированные рекруты по его персональной группе перестают считаться вышестоящему менеджеру. То есть в менеджерских условиях за нижестоящего, как только он выходит на 22, квалифицированные рекруты перестают считаться. Если вы идете по директорской программе, как директор, вам считаются все. Даже те квалифицированные рекруты, которые входят в группу нового старшего менеджера. Понятно объяснила? Такой нюанс. По директорской программе директору считаются все квалифицированные рекруты. По менеджерской программе, как только под вами нижестоящий менеджер выходит на 22, его квалифицированные рекруты перестают подниматься вверх. Понятно. Это нужно учесть, потому что вот этот совокупный план тогда нужно будет выполнять уже усилиями своей персональной группы. И чем больше будет отрыв, да, тем, соответственно, легче будет его выполнять. С какого возраста? Да, у нас вот такие вопросы, обратите внимание, возникали. У нас были очень хорошие новые менеджеры, юные, 14-летние, которые выполнили квалификацию, но не поехали в Сочи. С 16-летнего возраста у нас можно стать участником конференции. Обратите внимание, если 16 лет исполнится к моменту конференции, все хорошо. Да, то есть если сейчас 15, а 16 будет уже к следующей конференции, то он пусть участвует, квалифицируется и поедет. И еще очень важный один вопрос. Нужно ли будет открывать индивидуальное предпринимательство? Да, нужно. Здесь все аналогично нынешнему году, тем условиям, которые есть сейчас. Вопрос. Если два человека друг под другом на 6%, одному из них надо выйти на 18, другому на 15. Смотрите, хороший вопрос. 2 на 6%. Беру табличку, да, вот она у меня все время перед глазами. Вот. У них одинаковый план для 6% выйти на 15%, да, им нужно. Но для того менеджера, который находится сверху, он так называемая прослойка, нужно держать отрыв как минимум в 1% уровень в тех каталогах, когда нижестоящий выполняет свой план. То есть нижестоящий выходит на 15, значит и вышестоящему надо выйти на 18. Абсолютно верно. Да? То есть отрыв в тех каталогах, когда результат показывает нижестоящий, должен быть на 1% уровень. Все. Здесь ответ прозвучал. Угу. Ну, еще давайте вопросы-ответы, если у вас есть, задавайте. Что еще вас волнует? Что-то, может быть, не прозвучало, какая-то ваша частная ситуация. Мама подписалась, но по состоянию здоровья не смогла. А что мешает дочери сейчас подписаться? Вот лучше, конечно, когда мы обходимся без этих всяких нюансов, они занимают очень много ресурса и нашего, и вашего, поэтому почему бы дочери самой не подписаться и сразу не выполнять условия? Какие-то есть у дочери ограничения, почему она не может сейчас подписаться, да, и выполнить квалификацию? Еще вопросы? Эта программа учитывает российских граждан и результат в России. Квалифицированные рекруты, которые приходят с международной группы, не учитываются, но результат процентного уровня, который получается с учетом международных групп или международных баллов, он учитывается. Да, напишите лично, у вас частный, видимо, случай, Фатим. Вот. Ну, давайте тогда идем дальше, раз у нас одна Фатима,
пытается добиться правды. Что уже делают наши многоопытные топ-лидеры, активные онлайн-лидеры? Вы видите, что перед вами скриншоты из соцсетей, Фейсбука, наших топ-лидеров: Сережа Гаглоев, Кусум Тагирова, Наталья Юрьевна Кирпичникова и, соответственно, Любовь Колчанова. Они уже разместили у себя такие заманчивые, красивые виды Болгарии с информацией о том, как поехать, да, пишите, есть возможность поехать. Подскажу вам как. Кусум вот даже ролик сняла, где она рассказывает о том, как квалифицироваться, поехать. Вопрос: что сделали вы уже? Вот вы 24 числа вы узнали эту потрясающую новость. Вы как-то отреагировали на это? Как говорит Галина Зотова, очень важно сейчас захватить информационное поле. То есть не спамить, да, как бы, а очень заманчиво предлагать. Да, Женя, умница. Я надеюсь, что все участники это сделали, и это может быть и соцсети, это могут быть чаты, потому что здесь и ваши участники, ну, как бы состав вашей персональной группы тоже важен. Может быть, кто-то сейчас встрепенется, очнется, проснется, зажжется и так далее. Вот, поэтому предлагаем абсолютно всем. То есть все сейчас должны знать, что компания предлагает уникальную возможность путешествовать бесплатно, и в следующем году это будет Болгария, квалификация уже началась. Следующее, что нужно сделать после того, как вы вот так вот оккупируете соцсети и все информационные ресурсы, возможно, сделаете подпись в письмах, какую-то аватарку такую заманчивую, загадочную, там, с розами, там, и вином, или чем-то, что вызвало бы вопросы, где ты, или что это, или для чего это, то есть для того, чтобы заинтриговать и заинтересовать ваших знакомых и незнакомых людей. Следующее, что нужно, это дать видение. Узнать, собрать своих людей, как вот Татьяна абсолютно верно написала, планерки, и узнать, кто хочет и для чего им это нужно, почему они хотят. Узнаете абсолютно разные вещи из этого. Кто-то никогда не путешествовал, кто-то мечтал об этой стране, кто-то вообще хочет банально полететь на самолете. Абсолютно разные причины у людей. Важно, чтобы вы знали эти причины, и они действительно были рабочими, да, потому что если человек не находится, что сказать, ну, соответственно, ну, это говорит о том, что он, наверное, так и захотел, знаете, такой стадный рефлекс сработал. Все хотят, и я хочу. Чтобы это не получилось, как в замечательном бородатом старом анекдоте, да, как бы опять хочу в Париж. Что уже была, нет, уже хотела. Вот нам нужно найти, выявить основной состав тех, кто не просто хотят, а тех, кто готовы прикладывать определенные действия. То есть я, как АСМ, узнала, что в следующем году нас ожидает Болгария, круиз и Япония. Да, как бы страсть, как хочу в Японию, но я реалист и понимаю, что мне надо либо уволиться из числа сотрудников и быстро за год стать бриллиантовым директором, вот, но я это пока не планирую, не рассматриваю для себя, вот, поэтому я запланировала для себя Болгарию и круиз. И первое, что я, да, как бы изучила, как бы поняла, что действительно сильно хочу и готова много работать в этом направлении, и я набираю команду. Мне важно и интересно найти тех менеджеров, тех лидеров, которые планируют для себя участие в менеджерской конференции, участие в золотой конференции, и в них я буду вкладывать свой основной ресурс рабочий, информационный, каталожный, то есть, ну, чем АСМ богат, в общем-то, чем он может помочь, пригодиться. То есть мои поездки, безусловно, они будут с расчетом той фокус-группы, которая появится у меня желающих поехать. То есть у них своя цель, у меня своя цель, и они и я можем стать участниками этих потрясающих мероприятий. То же самое, в общем-то, я рекомендую сделать и вам. Не просто хотеть одиноко самому, спросить, кто хочет еще, вот, найти мотивы, да, как бы у людей, которые работают с вами, приходят к вам, и понимать, на кого вы делаете ставки, да, этих людей должно быть больше, очень важно. И еще одна интересная идея Галины Зотовой, у них есть чат «Лечу в Болгарию», вот туда вошли те, кто захотел, как бы вы можете также это сделать для себя, вот, не просто там «кто хочет, я хочу», да, как бы вот,
кто хочет, как бы пишите мне, я вас добавлю в чат. То есть чтобы люди кипящие, горящие, как бы, да, зажигали, те, кто там, может еще там сомневающийся, ни разу не ездил в компании, не понимает, что действительно это реально, это можно сделать. Вот, сюда же можно потом добавлять отзывы тех, кто поедет в Сочи, для того, чтобы вот этот котел у вас все время варился на высокой температуре, там было кипение. Вот. Ну, это вот буквально несколько советов. Что еще можно сделать? Ой, ой-ой-ой. Так, сразу куда-то очень далеко. Сейчас несколько секундок прощелкаю. Что еще можно сделать? Можно помочь с планированием. Да? Можно и нужно, потому что одно дело сильно хотеть, другое дело хотеть и опираться на цифры, которые нужно показать в каждый каталог. Как я уже сказала, лучше рассчитывать вот такое постепенное прирастание в баллах, регулярное ежекаталожное рекрутирование. Вот это выглядит примерно так. Да? Как бы я рассматривала вариант, когда два как бы, менеджера хотели принимать участие. Да? У одного максимальный уровень как бы, предыдущий как бы, был так, 12%, вот, но она немножечко упала, как бы, ну не немножечко, а упала. Вот, и у вышестоящей максимальный уровень был 15%. Да, как бы. То есть, как вы видите, и то, и другое нужно было выйти на 22%. Поэтому что мы с ними продумали? Да? Обязательно колонка личные баллы, колонка количество квалифицированных рекрутов, планчик, да, такой как бы был проставлен. И уровень процентный и количество баллов, которые нужно показывать в каждый каталог. Ну, нижестоящий должен постепенно возвращать себе позиции, то есть у него был проставлен план как бы 9% с таким перехлестом, да, как бы, чтобы плавно вернуть себе позиции в 13 каталоге. Но вы видите, что потом в 14 нужно, в общем-то, хорошо поработать, прирасти на 2000 баллов. И в 15 каталоге, вот не позднее 15 нужно было как бы выйти, да, в 15, 16, 17 и 1. Вот, в общем-то, оставались 4 каталога, когда можно, как бы, в последний вагон впрыгнув, продержать эти каталоги и квалифицироваться. Вот. При этом вышестоящий менеджер что должен был учитывать? Что он тоже должен наращивать отрыв, потому что в 15 каталоге он должен, чтобы не стать прослойкой, да, как бы он должен уже показать отрыв в 3000 баллов. И уже вот зеленым я выделила как бы, то количество квалифицированных рекрутов, которое уже нужно будет делать только со своей персональной группой, потому что под этим человеком появится новый старший менеджер, и уже не будут вливаться рекруты нижестоящего. Но обратите внимание, что даже как бы, когда нижестоящий 10 человек, да, должен квалифицировать, вышестоящему все равно стоит план выше, потому что тоже нужно, в общем-то, не терять квалификации, и также нужно рекрутировать самому для того, чтобы как можно больше сделать суммарно, пока тебе вливаются как бы, квалифицированные рекруты из персоналки нижестоящего. То есть, ну вот это пример, да, как бы, наверняка у вас есть там еще и с просчетами более глубокими. Вот, то есть важно уже сейчас свою фокус-группу найти, да, как бы понять, кто эти люди. Как я уже сказала, вот эта вот менеджерская конференция – это возможность для многих из вас стать участниками и золотой конференции. Квалификация в самом разгаре. Но вот последний вагон, в который можно запрыгнуть, это 14 каталог, не позднее которого у вас должно отделиться две группы подряд. Да, две группы, которые вы будете держать стабильно, 8 каталогов, 14, 15, 16, 17, 1, 2, 3. В 4 каталоге у нас заканчивается квалификация на золотую конференцию, в 4 каталоге, не позднее этого каталога, нужно закрыть звание золотого директора, если вы квалифицируетесь впервые, да, по новому званию. Если вы уже бывали золотым директором, хотите квалифицироваться, не знаете по какой-либо причине свой план, обращайтесь к своему АСМу. Вопросы по условиям для менеджеров, если что-то где-то не ясно, пишите своим АСМам. Если ваш АСМ в отпуске, как, например, Оксана Ганюшкина, пишите нам, все остальные на месте, и мы вам с удовольствием поможем и ответим. Что еще важно, да, что здесь уже все в самом разгаре, то есть нужно ковать пока горячо. То есть каждый каталог он важен, он нужен. Рекрутирование должно быть ежекаталожным. То есть и сейчас благодатная пора, да, как бы фокус на рекрутирование. Началась школа. Каждая мама заинтересована в том, чтобы ребенок меньше болел. Как бы, говорите о wellness, говорите
о том, что осень – замечательное время, когда пересматриваем уход за собой, выбираем немножко другие текстуры, более плотные, новые ароматы, потому что осенью мы используем более такие насыщенные восточные категории ароматы. То есть каждый каталог нам есть о чем рассказать и есть что предложить. И сейчас можно приглашать и в Болгарию поехать вместе с вашей командой, и говорить о том, что следующий год юбилейный. То есть это потрясающее мероприятие, начиная с банкета директоров, который ожидает нас в июне следующего года, и менеджерская конференция в Болгарии, золотая конференция на лайнере, круиз. Вот мы совсем недавно с коллегами обсуждали конференции, в которых мы принимали участие, золотые конференции, и коллеги сказали, что на их памяти самое потрясающее это был круиз. Я его пропустила, поскольку была в декретном отпуске, вот, но сказали, что это было что-то незабываемое. Поэтому